Прошел месяц нашего выживания на косе. Мы все копаем, блядь. Пойдемте поглядим, что мы тут нахерачили. Макс все не может выкопать свои кусты. Он недавно, короче, копал и нашел 3-литровку спирта. Пиздёж и провокация. Пиздёж, говорит, не было ничего. Да, не было, конечно, он нашел и спрятал. Так, что у нас еще изменилось? У нас что-то изменилось. Ну, вот тут видно. Забор доделываем. Немножко от бархана усиление ставим. Третий участник нашего психотропического выживания нахерачил тут у нас шоу. Скажи привет. Привет. Скажи привет, я красавец, Денис. Подписчики, блядь. Подписчики, да. У него здесь пальмочка есть. Он нахерачил себе шатер. Заебись. Заебись. Бля, заебись. Короче, приезжайте на море выживать с нами на косе.